Привет, Арми. В тот вечер атмосфера прямого эфира Чингука резко изменилась, когда его обычно яркая улыбка сменилась долгим молчанием. В тусклом свете комнаты он смотрел в камеру, словно размышляя о чем-то, что слишком долго держал в себе. Глубоко вздохнув, Чингук наконец заговорил, признавшись в душевной боли, которую он таил в себе годами, более темной и одинокой, чем фанаты могли себе представить. Его слова были тихими, но каждая буква находила отклик в сердцах слушателей. Арми чувствовали дрожь, словно стены, которые он возвел, будучи мировым айдолом, медленно рушились. Но настоящим сюрпризом стала реакция Тэхёна, которая разбила всем сердце. Слова Чингука в тот вечер дались ему нелегко. Он постоянно замолкал, закрывая глаза, словно пытаясь сдержать то, что вот-вот должно было разбиться. «Я не из тех, кто легко говорит о боли», – тихо сказал он. Но на этот раз выражение его лица не могло лгать. Старая рана снова открылась, и Арми это ясно видели. Все задавались вопросом, о чем или о ком он так долго молчал. Трансляция стала тише, когда Чингук начал говорить, что сердце не всегда совпадает с реальностью. Эта фраза вызвала бурную реакцию в комментариях. Фанаты знали, что Чингук редко произносит такие простые слова без серьезной причины. Он опустил глаза, легонько постукивая пальцами по столу, словно пытаясь восстановить дыхание. Последовала долгая пауза, прежде чем он снова заговорил, на этот раз почти дрожащим голосом. «Иногда есть люди, которые много для тебя значат, но ты не можешь сказать, что на самом деле чувствуешь», — сказал он. Эта фраза сразу же породила множество теорий. Арми почувствовали, что стали свидетелями того, как тайна, так долго скрывавшаяся, наконец-то постепенно раскрывается. Чингук усмехнулся горьким смехом, которого никогда не было ни в одном его посте. «Я всего лишь человек», — добавил он. Но прежде чем продолжить, он взглянул на экран телефона рядом с собой, словно ожидая входящего сообщения. Именно в этот момент фанаты начали понимать, что за кулисами что-то происходит. Взгляд Чингука заметался, выдавая необычную тревогу. Кто-то только что связался с ним, и его реакция беспокоила Арми. Когда имя Тэхён ненадолго появилось в уведомлении, снятом на камеру, прямая трансляция полностью изменилась. Чингук замер на несколько секунд. Фанаты, увидевшие это, тут же сошли с ума. Появилось тонкое, необъяснимое напряжение, как будто то, что Чингук хранил в тот вечер, имело более глубокую связь с участником, который был ему ближе всех, но в то же время самым загадочным. «Он наблюдает, да?» — мягко спросил Чингук, наполовину улыбаясь, наполовину испугавшись. Фанаты были в истерике, пытаясь угадать, действительно ли он имел в виду Тэхёна. Губы Чингука шевелились, но слова не вырвались наружу, казалось, целую вечность. Он снова потер лицо обеими руками, пытаясь успокоиться. Арми начали понимать, дело не только в дружбе. Были скрытые чувства, невысказанные конфликты и, возможно, дистанция, которая была еще более очевидной, чем показывала камера. Чингук наконец сказал, иногда кто-то слишком близок, но ты боишься потерять его, если скажешь правду. Одного этого предложения было достаточно, чтобы фанаты замолчали. Тем временем реакция Тэхёна появилась на Уиверс почти одновременно, настолько странное время, что у всех по спине пробежали мурашки. Тэхён написал просто: «Есть вещи, которые больше не стоит держать в себе». Пост вызвал бурю домыслов. Отвечал ли он Чингуку? Знал ли он, что открылось тем вечером? Чингук прочитал пост в режиме реального времени. Он сглотнул, посмотрел в камеру и горько улыбнулся. «Она всегда знала», — сказал он. Как будто в этих словах заключалась целая история, которую никому никогда не рассказывали. Арми почувствовали, как атмосфера изменилась, стала тяжелее, честнее, уязвимее. Затем Чингук тихо продолжил: «Когда-то мы были так близки. А потом нам пришлось отдалиться друг от друга, не потому, что мы этого хотели, а из-за обстоятельств». Все замолчали. Он не стал вдаваться в подробности, но боль в его глазах говорила сама за себя. Он добавил: «Я боялся сказать что-то, что все усложнит».
Речь шла не только о дружбе, даже самые рациональные фанаты признались, что чувствуют всю глубину его эмоций. Чингук старался держаться, но его глаза были полны незаживающей боли. Тем временем Тэхён опубликовал в Инстаграм истории мрачное фото с одним лишь текстом «Я не злюсь. Я просто устал ждать». Эта публикация задела всех еще сильнее. Эти слова были словно тонкий намек или, возможно, завуалированное признание. Чего они ждали все это время? Чингук читал комментарии к своей трансляции. «Я его обидел?» – спросил он, опустив взгляд. Это был настолько честный вопрос, что у многих армий навернулись слезы. Он редко показывал публике такую ранимую сторону. И видеть его таким – это разбивало кому угодно сердце. Через несколько минут телефон Чингука снова зазвонил. Он посмотрел на него, слегка улыбнулся и сказал: «Он хочет, чтобы я перестал говорить о вещах, которые меня огорчают». Зрители не знали, радоваться им или еще больше смущаться. Но одно было ясно – отношения между ними были гораздо глубже, чем когда-либо было показано. Затем Чингук попытался пошутить, но его смех был неровным. Он всегда был таким, хотел защитить меня даже от моих собственных мыслей. Армии поняли, что, несмотря на расстояние, он также постоянно беспокоился о Тэхёне. Именно это делало ситуацию еще более эмоциональной. Но Чингук наконец признался в чем-то, от чего у всех перехватило дыхание. «У меня разбито сердце, не потому, что кто-то ушел, а потому, что мне пришлось притворяться, что мне все равно». Эти слова больно ударили по фанатам. Все это время они наблюдали, как он улыбался, смеялся, создавал музыку, не подозревая, какую глубокую боль он скрывает. Затем Тэхён оставил комментарий к трансляции, всего одно слово «хватит». Чингук застыл, его лицо изменилось. В его выражении были одновременно тепло и разочарование. Как будто Тэхён не хотел, чтобы Чингук все рассказал миру, но в то же время не хотел, чтобы Чингук переживал это в одиночку. «Он что, злится?» – спросил Чингук с нерешительной улыбкой. Армии знали, что это не гнев, а чрезмерная опека. Тэхён словно говорил: «Перестань винить себя». Но Чингук все еще казался охваченным чувством вины. Затем Чингук закрыл лицо руками, слабо рассмеявшись. «Я не хотел его огорчать, но я также не могу продолжать притворяться». Это был первый раз, когда Чингук косвенно признался, что его отношения с Тэхёном были сложнее, чем казалось миру. После нескольких секунд молчания Чингук снова посмотрел в камеру. «Думаю, отчасти горе было из-за того, что я не мог сказать ему все прямо». Он глубоко вздохнул, словно сдерживая годы бремени. Армии видели, как его глаза наполняются слезами, что редко случается, если только он не в депрессии. «И я знаю, что он наблюдает», – тихо добавил он. Вскоре после этого Тэхён снова опубликовал пост, на этот раз более многозначительно: «Не все нужно говорить перед всем миром, Кук». Поклонники тут же затрепетали. Он редко использовал слово «кук» на публике. Как будто случайно проявился слой эмоций. И когда Чингук прочитал пост, его губы сжались, но взгляд смягчился. «Она права», — сказал Чингук. «Но, если я буду молчать, я никогда не исцелюсь». Эти слова создали ощущение, будто он был в кабинете психотерапевта. Зрители могли почувствовать диссонанс между потребностью Чингука быть честным и желанием Тэхёна защитить их личную жизнь. Эти два чувства столкнулись в один незапланированный вечер. Чингук опустил взгляд и потер затылок, жест, который он делал, когда чувствовал себя неловко или эмоционально. «Есть дистанция, которую я не хочу, и я не знаю, как объяснить это, не ранив никого». Его голос стал тише, словно он боялся, что его слова могут причинить еще большую боль. Но армии уже были захвачены его жестокой честностью в тот вечер. Тем временем Тэхён, казалось, следил за трансляцией из другого места. Он отправил реакцию с эмодзи черного сердца, символом, полным смысла, двусмысленным, но глубоким. Чингук слегка улыбнулся, увидев его.
Она всегда использует этот эмодзи, когда серьезно, сказал он. И снова их отношения казались такими личными, такими сложными. Иногда мне хочется рассказать ей все. Чингук замолчал, сглотнув, но боюсь, что после этого все изменится. Арми знают, что страх очень реален. В мире айдолов одно слово может создать необратимую дистанцию. Чингук, казалось, боролся между правдой и единственным утешением, которое у него осталось. Тэхён написал еще один короткий комментарий: «Я не уйду». Всего 4 слова, но их воздействие было подобно грому. Глаза Чингука быстро заморгали, показывая, что он сдерживает эмоции. «Она всегда так делает», — сказал он со смехом, «приходит как раз тогда, когда я готов сдаться». Его тон изменился, стал теплым, но в то же время надломленным. Но Чингук на этом не остановился. Он посмотрел в камеру и сказал: «Я потерял кого-то однажды, потому что никогда не говорил ей правду. Я не хочу, чтобы это повторилось». Это заявление породило еще больше вопросов. Говорил ли он о прошлом до дебюта? Или об отношениях, которые были ближе, чем когда-либо знала публика?